конечно, придет ответ потом 25. 오늘 예배에 여러분들이 큰 은혜를 받게 되시기를 바랍니다. Я желаю, чтобы через богослужение вы получили большую благодать. 예배 성공 없이 하는 성공은 다 헛된 것입니다. Без богослужения иметь успех – это не успех. 저는 미국 대통령을 알고 있어요. Я знаю президента Америки. 미국 대통령 이름이 바이든입니다. Его зовут Байден. 저는 러시아의 푸틴 대통령도 알고 있어요. И также я знаю Путина. 이스라엘의 네타냐후 총리도 알고 있습니다. И также знаю Нетаньяху из Израиля. 인도의 모디 총리도 알고 있어요. И из Индии тоже знаю Моди. 한국 대통령도 알고 있습니다. И знаю также президента Южной Кореи. 근데 그 양반들은 나한테 전화를 한 번도 안 해. Но они мне никогда не звонят. 그리고 내가 그 나라 가도 공항에 마중도 나오지도 않아요. Если я даже прилечу в эту страну, они даже меня не встретят даже в аэропорту. 나를 한 번도 만나주지를 않아요. И даже ни разу со мной не встречаются. 연락할 수도 없고 연락해도 연락이 안 돼. Даже я не могу с ними созвониться, и даже они не могут мне позвонить. 아는 게 아니죠. Знание – это не значит, что ты знаешь. 우리는 하나님을 그렇게 알기도 합니다. И порой бывает такое, то, что мы знаем Бога так. 저는 오늘 아침에 여기 2시간 전에 왔어요. Я сегодня утром до богослужения 2 часа раньше пришел. 2시간 동안 계속 하나님이 저한테 전화하시더라고. И в течение этих 2 часов Бог постоянно мне звонил. 저도 하나님께 계속 전화하고 Я тоже с Богом разговаривал. 말씀 듣고 또 기도하고 이렇게 했어요. Слушая слово, молился. 하나님은 제 사정을 잘 알고 계십니다. Бог хорошо знает мою ситуацию. 저는 하나님의 소원이 뭔지를 알고 있습니다. Я знаю, что за Божье желание. 그래서 하나님하고 잘 통해요. И поэтому я хорошо отношусь, хорошее взаимопонимание с Богом. 사도행전 1장 8절을 교회 다니는 사람은 누구나 다 알고 있습니다. Все люди, которые ходят внутри церкви, они знают, что такое Деяние 1:8. 그런데 그렇게 아는 건 아는 게 아니에요. Но просто знание – это не означает, что ты все знаешь. 사도행전 1장 8절을 외우고 있는 사람들 굉장히 많아요. Очень много людей, которые выучили наизусть Деяние 1:8. 저는 영어로, 일본어로, 중국어로 다 외우기도 해요. Я даже выучил наизусть на корейском, на японском, на китайском. 근데 그게 아는 게 아니에요. Но это не означает, что ты знаешь реально. 여러분 오늘 사도행전 1장 8절을 아는가 이 제목인데 이거 알면은 끝나버립니다. Сегодняшняя тема называется «Знаешь ли ты Деяние 1 глава 8 стих?» Вот это нужно правильно понять. 우리는 하나님을 지식으로 아는 게 아니에요. Мы не должны знать Бога только разумом. 제가 미국 대통령, 인도, 이스라엘 총리, 그다음에 러시아의 이 푸틴 대통령 제가 아는 거는 머리로 알고 있는 거죠. То, что я знаю президента Америки, Индии, Израиля и России, это просто то, что я знаю головою. 그래서 이 성경에서 안다 이렇게 얘기할 때 영어로 know 안다라는 걸 얘기할 때는 이거는 체험적으로 가장 깊은 관계 속에서 아는 것을 말해요. А когда говорится в Библии то, что я знаю, это означает то, что ты реально, ты даже испытал, поэтому ты знаешь. 우리는 복음을 알고 있잖아요. Мы с вами знаем, что такое благая 복음이 весть. 무엇인지 알고 있단 말이에요. Мы с вами знаем, что такое благая весть. 하나님이 어떤 분인지 알고 있죠. Какой Бог мы знаем. 전도와 선교가 무엇인지 알고 있어요. И мы знаем, что такое проповедование и миссионерство. 우리는 기도도 알고 있습니다. И мы знаем, что такое молитва. 그런데 복음을 아는데 복음의 주인 되시는 하나님하고 잘 안 통해. Благую весть знаю, но не имею взаимопонимания с Богом. 기도를 알고 있고 기도를 열심히 해요. Молитву знаю и усердно молюсь. 그런데 내 기도를 받는 하나님은 전혀 저놈아가 뭔 말을 하는지 모르겠어요. Но Бог, который принимает мою молитву, Он не понимает, о чем Он молится. 그건 아는 게 아니에요. Это не означает, что ты знаешь. 저는 성경을 잘 알고 있다라고 생각했어요. Я думал, то, что я хорошо знаю Библию. 그리고 복음을 누구보다도 정확하게 알고 있다라고 생각했습니다. Я думал, то, что я хорошо, точно знаю благую весть. 세계 복음화에 대한 사도행전 1장 8절 저는 잘 알고 있습니다. Ради евангелизации всего мира, Деяние 1:8, хорошо знал. 사도행전 1장 8절을 가지고 수도 없이 전 세계 다니면서 제가 설교를 했죠. Почему? Потому что по всему миру я ездил и говорил про это слово. 그런데 실제로는 저는 모르고 있었던 거예요. Но в реальности я не знал. 왜 모르고 있었느냐? Почему не знал? 하나님하고 나하고 안 통하는 게 많이 있었어요. Потому что было очень много таких вещей, которые не было взаимопонимания вместе с Богом. 내가 진짜 하나님과 아는 사이다 그러면은요
내 속에 하나님의 것으로 충만돼 있어야 돼요. Я реально знаю Бога. Что это означает? Во мне должно бы переполняться все Божьими вещами. 그래서 이제 중요한 게 있습니다. И поэтому есть важный 아, факт. 나는 아직 하나님을 모르고 있었구나. 이거 빨리 인정을 해야 돼. Вы должны принять, осознать то, что да, я, оказывается, еще не знал 내가 точно. 기도를 아무리 열심히 한다고 하더라도 내가 기도한 게 아니다. Я хоть и много и усердно молился, это не была настоящей молитвой. 제가 세계복음화를 한다고 전 세계 80개 나라를 돌아다녔는데 내가 전에는 세계복음화 한 게 아니었어요. Я по всему миру летела и говорила слово в 80, получается, странам, но я не точно, получается, знал об этом. 그런데 지금은 이제 말할 수 있습니다. А теперь, но я могу сказать так. 지금은 제가 하나님하고 굉장히 친해졌어요. Я очень-очень подружился с Богом. 말씀과 기도로 하나님하고 친해졌어요. Через слово, через молитву я подружился. 하나님이 원하시는 소원 속으로 내가 들어갔어요. Я вошел в желание Божье, которое Бог желает. 계속해서 하나님이 원하시는 기도를 하게 됐습니다. И начал молиться той молитвой, которой Бог желает мне молиться. 그러면서 24시 하나님하고 이제는 전에보다는 굉장히 잘 통하고 있어요. И теперь я больше, получается, в 24 часа я имею взаимопонимание с Богом. 사도행전 1장 8절은 성령이 임하면은 권능을 받는다고 그랬어요. Деяние 1:8 говорится: примешь Духа Святого и будешь свидетелем. 권능을 받으면은 땅 끝까지 증인 될 것이다라고 말씀했습니다. Получишь силу, будешь свидетелем до края земли, говорится. 성령이 임한다는 게 뭘까요? Что такое, когда снизойдет Дух Святой? 보좌에 계시는 하나님이 나에게 임하시는 거예요. Бог, который находится в престоле, Он проявляется ко мне. 그게 하나님을 아는 겁니다. Это означает, когда ты знаешь Его. 그런데 나하고 하나님하고 관심이 틀리면 어떻게 될까요? А что будет, если мой интерес и с Божьим интересом не совпадают? 목적이 틀리면 어떻게 될까요? Если цель другая с Богом, что будет? 삶의 이유가 하나님하고 나하고 틀려. Если причина жизненная, она другая с Богом, 그러면은 하나님께서 나에게 임하셔도 내가 그걸 잘 몰라요. тогда даже Бог, если явится ко мне, я даже не буду этого знать. 여러분 그래서 고린도전서 2장 12절에도 나와 있습니다. И поэтому 2 Коринфяна об этом тоже говорится. 세상의 영이 있고 하나님께로부터 온 영이 있다고 그랬어. Есть дух мирской, и также есть дух, который дается от Бога. 인간은 누구든지 둘 중에 하나의 지배를 받습니다. Непременно человек должен получать один из двух. 나는 사탄의 영 필요 없다 싫다. 그래도 소용이 없어요. Я не хочу получать мирской или сатаны духа. Ну, как бы ты ни хотела, так не получится. 내 안에 하나님의 영이 있든지 사탄의 영이 있든지 둘 중에 하나입니다. Непременно будет один из двух. Либо будет дух от Бога, либо дух от сатаны. 근데 하나님의 영이 없으면은요. 하나님께서 은혜로 주신 것을 알 수가 없어. Но если не будет духа от Бога, если даже Бог будет даровать тебе благодать, ты даже не поймешь этого. 다시 말하면은 하나님하고 아주 친밀하게 이렇게 통하지 않으면은요. 절대로 성경을 이해할 수가 없어요. Другими словами, если сказать, если не будет такое тесное отношение с Богом, тогда ты не будешь иметь взаимопонимание с Богом. 아무리 성경을 통째로 외우고 있어도 성경을 전혀 모르는 것입니다. Даже если ты выучил наизусть эту Библию, ты все равно не поймешь это. 성경학자, 성경 박사라고 할지라도 하나님의 영으로 충만하지 않으면은 성경을 전혀 모르는 사람이에요. Даже если это будет научный какой-то человек, который выучил, получается, целиком эту Библию, и профессор, так скажем, этой Библии, даже если не будет переполняться Духа Святого, он не 이 поймет. 말씀이 얼마나 중요한지를 오늘 잘 깨닫게 되시기를 바랍니다. Я желаю, что вы поняли сегодняшнее слово, насколько оно 나는 важно. 알고 있다라고 생각하지 마시고 나는 모르고 있다라고 인정하면서 시작하면 됩니다. Не говорите то, что я знаю это слово, а вы примите и скажите то, что я не знаю это, и принимайте это. 그 가장 중요한 이유가 현장이에요. Самая важная причина — это есть места. 현장과 세상을 사탄 마귀가 완전 장악했습니다. На местах действия сатана уже захватил все. 그래서 고린도후서 10장 4절에 보면은요. 견고한 진이 이 세상에 가득 차 있어요. И поэтому 2 Коринфяна 10:4 говорится: разрушение твердынь. 그래서 세상은요 지금 굉장히 화려하고 편리하고 발달된 시대잖아요. И можно увидеть то, что этот мир сейчас он комфортно и даже очень много развивается. 얼마나 지금 이 발달된 시대입니까? 너무나 모든 게 다 풍요롭고 너무나 편리한 시대잖아요. Очень многое, что развивается в этом мире, и очень даже удобно, комфортно. 그런데 여러분 잘 한번 생각해 보세요. Но вы подумайте, 사람들은 지금 중독, 집착, 분열, 방황, 정신병
여기에 완전 빠져 있습니다. Посмотрите, многие люди сейчас находятся в зависимости, привязанности, разделении, блуждании. Психически больные людей очень много. 세계적으로 유명한 이 무비 스타인데 불면증과 악몽과 마약에 시달리는 사람들 거의 대다수입니다. Посмотрите, даже эпохальные актеры, да, они постоянно даже находятся под наркотиками или под другими вещами. 각 분야에 성공한 사람일수록 평범한 у리보다 염려 걱정이 훨씬 더 많습니다. Чем больше ты получаешься специалистом в одной сфере, тем больше получается у него привязанность есть к разных 굉장히 вещей. 비싼 이탈리아산 침대에서 잠을 자는데 불면증에 시달리면 어떻겠습니까? Вот спит в таком хорошем кровати, которая очень дорогая, итальянский такой кровать, а у него бессонница. 돈이 굉장히 많은데 늘 속이 상해갖고 위가 막 망가져갖고 죽을 먹으면 얼마나 불쌍합니까? Очень много у него денег, но так как очень много разных проблем, поэтому у него с пищеварением не очень хорошо, и поэтому постоянно он кушает кашу только. 저는 먹는 거 되게 잘해요. Я очень хорошо кушаю. 양식, 일식, 이태리식, 중국식, 러시아식, 인도식, 스리랑카식 저는 못 먹는 게 없어요. 저는. Разную кухню я всю люблю, и корейскую, и китайскую, и японскую, и русскую, и так далее. 새벽 2시에 치킨 시켜 먹어도 괜찮아요. Если даже в 2 часа ночи я закажу даже чикен, даже нормально. 저는 뭐 배탈이 난다, 배가 아프다, 소화가 안 된다 이런 경우가 제 기억에 태어나서 거의 없어. Что не переваривается или там что-то мне плохо в животе. У меня, по-моему, даже никогда в жизни такого даже не 그리고 저는 было. 어디 가든지 잠도 잘 자요. И куда бы я ни ходила, я очень хорошо даже 등허리 сплю. 뭐 대주기만 하면 자 나는. Даже достаточно просто облокотиться, и я 대줘도 자요. сплю сразу. 왜 그런지 아세요? Знаете почему? 마음에 평안이 있어. У меня есть покой на душе. 그리고 제 속에 하나님 주시는 감사와 행복이 있습니다. И у меня есть благодать и счастье, которое Бог мне дарует. 여러분 지금 이 시대는요 정신병이 얼마나 많은지 몰라요. Сейчас можно увидеть очень много психических 이 больных людей. 우울증과 공황장애 우리 주변에요 거의 다 그거에 시달리고 있어요. Бессонница, депрессия, практически все имеют это. 성경은 요한계시록 12장 9절에 큰 용, 옛뱀, 마귀, 사탄에 대해서 정확히 얘기하고 있습니다. В Библии конкретно говорится, Откровение 12 глава 9 стих, великий дракон, древний змей, дьявол, сатана. 에베소 2장 2절에 공중의 권세 잡은 자가 실제로 활동하고 있어요. Ефесянам 2:2, господствующий в воздухе, реально он есть. 에베소 6장 12절에 하늘에 있는 악의 영들을 분명히 성경은 우리에게 말씀해 주고 있습니다. Ефесянам 6:12 непременно говорится то, что есть дьявол, дух злой. 이 속에서 우리는 살아가는 거예요. И мы в этом мире живем с 그럼 вами. 마음씨가 착하면은 이거 이길 수 있겠습니까? А что, если ты будешь добро жить, что ты можешь победить это? 성실하고 정직하면은 교통사고가 안 나요? А ты что, если будешь честно жить и правильно жить, тогда не будет никакой аварии? 여러분 남들이 부러워하는 명예와 돈과 권력이 있는 사람은 성공한 사람이에요. И те люди, которые завидуют деньгам, власти и славы, они, да, успешные, можно сказать. 근데 그 사람들이 진짜 절대적 행복이 있을까요? Но реально ли у них есть истинное счастье? 혹시 있다고 거짓말 하더라도 그 사람은 지금 분명히 지옥의 백성이고 마귀 자녀입니다. Если даже он обманывает, что он счастлив, непременно он все равно является дитя дьявола, и непременно он попадет в ад. 그래서 세상이 지금 발달하는데 자살하는 사람은 앞으로도 계속 더 늘어날 겁니다. Этот мир развивается, но больше людей становится тех, которые поканчивают самоубийством. 의학이 계속 발달하는데 환자는 더 많이 늘어나고 병의 종류도 더 많이 늘어날 겁니다. Медицина развивается, но больше болезней, больше таких болезней, которые неизлечимых. 점점 세상은 살기 좋아질 텐데 방황하는 사람들 더 많이 늘어날 거예요. Лучше становится жить в этой жизни, но очень много блуждающих становится все больше. 이게 바로 인간의 한계이고 세상의 한계입니다. Это есть предел мирской, это есть предел человеческий. 인간의 능력이 굉장하잖아요. Человеческая сила удивительна. 앞으로 조금만 있으면 제가 볼 때는 3년 이내에 러시아 분들하고 제가 이어폰만 끼고 중간에 뭐 안 거치고 맞바로 대화할 수 있는 그게 이미 다 개발됐어요 지금요. Мне кажется, уже вскоре, даже, знаете, спустя, может быть, 3 года, уже сделают такие наушники, которые мы сможем с вами на русском языке без переводчика 그래서 разговаривать. 제가 안드레 목사님하고 이어폰만 끼면 돼. Достаточно надеть наушники и 그래서 разговаривать с пастором 안드레 Андреем. 목사한테
야, 왜 요새 그렇게 배가 많이 나왔냐? Я, например, могу сказать на корейском языке ему прямо, почему у тебя живот стал больше? 나는 한국말로 하는데 저분 귀에는 러시아 말로 들리는 거예요. Я ему скажу на корейском, а он услышит это на русском. 내가 사모님을 만나기로 약속할 때는 살을 뺐는데 사모님하고 헤어지니까 또 살이 쪘다. 러시아 말로 하는데 내 귀에는 한국말로 들려. И он скажет мне, я, получается, когда был с женой, я тогда фигуру держала, потом после, как расстался с женой, опять набрал, и он скажет мне на русском, я услышу на корейском. 그래서 이제 이 사람이 이제 자리가 위태로워. А теперь вот этой девушке уже не нужна, она не нужна будет. 여러분 지금 시대가 그런 시대라니까요. Вот такая эпоха уже приходит. 지금 최첨단 과학 시대예요. Вот такая, получается, четвертая промышленная революция. 4차 산업혁명 시대입니다. Четвертая промышленная революция. AI 시대예요. Это есть эпоха искусственного интеллекта. 근데 사람들은요 더 마약에 빠진단 말이에요. Но люди все больше в наркотики впадают. 여러분 그래서 사람들이 어떤 종교를 찾아가요. Поэтому люди ищут какую-то 뭔가를 религию, 의지하려고 합니다. хотят на что-то надеяться. 결국에는 귀신의 힘을 빌려야만 돼. И в итоге они получают силу от дьявола. 근데 귀신은 우리를 더 멸망시키잖아요. А дьявол что делает? Он делает так, чтобы мы пришли к 자, поражению 이 больше. 현장에 뭐가 필요하다고요? В этих местах что нужно? 복음만 필요합니다. Благая весть только нужна. 복음이 어떻게 현장에 증거되느냐? А как провозглашается благая весть на местах? 사람을 통해서. Через 어떤 человека. 사람이요? Какой человек? 오직 성령이 임하는 사람. Тот, который переполнен Духом 그러면 Святым. 오직 성령이 누구에게 임하느냐? А тогда кто будет исполняться Духом Святым? 나는 안 된다. У меня не получится. 나는 절대 불가능이다. Я абсолютно невозможный человек. 내 것을 완전 내려놔야 되겠구나. Тот, кто отпустит все 오직 свое. 성삼위 하나님께만 내가 집중해야 되겠다. Мне нужно только полагаться на триединого Бога. 그것이 진짜로 되어진 사람. Тому человеку, который реально это 그래서 내 получит. 것을 완전 내려놓는 사람. Тот человек, который реально все свое отпустит. 그게 바로 nothing입니다. Это есть nothing. 그게 바로 impossibility. 절대 불가능입니다. Это есть impossibility, абсолютно невозможное. 그게 고백이 돼야 돼요. Такое исповедание должно быть. у 그러면 вас. 그 사람은 오직이라고 하는 단어가 이제 이해가 되는 거예요. И тогда он будет понимать это слово только. 그 오직 성령입니다. И вот это говорится только, когда 자, снизойдет 그러면 Дух Святой. 오직이 되려면 어떻게 하면 되겠습니까? А когда так, как получится, что получалось вот это только? 우리 서영 선교사님은 사모님을 오직으로 사랑해요. 오직이에요. Миссионер он только любит свою жену. 네, 오직이라고 말하기가 제가 좀 약간 그렇긴 한데 어쨌든 그런 것 같아요. 오직인 것 같아요. Надеюсь, что только. 네, 내가 당신을 지구상에서 제일 사랑한다. Да, я тебя вот люблю только по всему миру. 누구도 부인할 수 없는 100% 확실한 고백이죠. Вот это есть точно стопроцентное исповедание его. 근데 동시에 미스 김도 사랑하고 미스 채도 사랑해. Но вдруг он говорит, ну я еще люблю и мисс Ким, и мисс Че. 사모님 사랑을 죽도록 하는 거 거짓말 아니거든요. Да, он не обманул, сказав, что я люблю свою жену. 근데 미스 김도 사랑하고 미스 채도 사랑하면 어떻게 되겠습니까? Ну я люблю и мисс Ким, и мисс Че, и другую. 우리가 하나님을 그렇게 사랑한다니까요. Мы вот так с вами, может быть, любим 우리 Бога. 다 하나님 사랑한다고 고백하시잖아. Мы исповедуем, что мы любим Бога. 거짓말 아니잖아요. Это не обман. 진짜 내 양심을 걸고 말할 수 있죠. Реально, чистой совестью я могу сказать 나는 да. 누구보다도 하나님을 최고로 죽도록 사랑합니다. Я очень Бога люблю. 거짓말 아니에요. Это не обман. 근데 나한테는 돈도 필요해. Но Бог, мне нужны деньги 내 자식도 тоже. 잘 돼야 돼. Мне дети тоже должны хорошо 내 건강도 회복돼야 жить. 돼. Мое здоровье тоже 내 должно 사업이 быть 좀 잘 хорошо. 돼야 돼. Мой бизнес должен хорошо расти. 그게 바로 미스김 미스채도 사랑하는 거예요. Это означает, я люблю и мисс Че, и мисс Ким. 오직이 거짓말이요. Это означает, что не только 그래서 우리는 получилось. 거짓말 믿음을 많이 갖고 있다니까요. И поэтому мы имеем такую веру ложную с 그러면 вами. 어떤 일이 생기느냐? Тогда какие дела будут происходить? 거짓말 믿음을 갖고 있으면요 나한테서 오직 그리스도가 나오는 게 아니고 섞인 그리스도가 나타나. Если я буду иметь такую ложную веру, тогда через меня будет не только благая весть проявляться, а будет смешанная благая весть проявляться через 뭔가 меня. 100% 순수 복음이 아니고 다른 거 내가 좋아하는 거 내가 추구하는 거가 섞여 갖고 복음이 나타난단 말이에요. Не стопроцентный оригинальный благая весть будет проявляться, а будет смешанная с теми вещами, что я и люблю и 이 섞인 интересуюсь. 복음은 사탄 마귀하고 싸우면은요 백전백패합니다. Если с этим смешанным вы будете идти, тогда вы проиграете сатану. 현장의 흑암을 꺾을 수가 없어요. Вы не сможете на местах действия сокрушать силы тьмы. 현장에 지금 사람들이 다른 거 기다리는 게 아니고
복음을 기다리고 있거든요. На местах действия они ожидают не что-то другое, иное, они ждут только благую весть. 어떤 복음을 기다리느냐? Какую благую весть они ждут? 완전 복음, 순수 복음, 원색 복음 이걸 기다리고 있는 거예요. Совершенную благую весть, оригинальную благую весть, настоящую благую 근데 весть. 나로부터 나타나는 복음이 완전 복음이 Но 아니요. через меня проявляется благая весть несовершенная. 여러분 이게 이해가 되셔야 돼. Вы должны понимать это. 절대 어렵지 않습니다. Ни в коем случае это даже не сложно. 하나님이 우리에게 완벽을 요구하는 게 아니에요. Бог не хочет, чтобы мы были совершенными с вами. 내 연약한 모습 이대로 하나님 앞에 고백하면 돼요. Просто таким образом, который как я есть, просто исповедуйтесь перед 우리는 Богом. 여전히 죄 많이 짓잖아요. Мы до сих пор с вами грешим. 우리는 여전히 연약하단 말이에요. Мы до сих пор с вами 여전히 немощны, 우리는 실수할 때도 많고요. слабы и очень много ошибок 또 어떤 делаем. 때는 뭐 우리가 불신앙할 때도 있고. Иногда бывает у нас неверие. 그럼에도 불구하고 내 모습 그대로 하나님 앞에 솔직하게 고백하면 됩니다. Но, несмотря на это все, такой, какой я есть, просто Богу исповедуйте. 특별히 어려움이 왔을 때 우리 믿음의 표시가 나. Особенно, когда трудности приходят, тогда видно все. 우리는 예수가 그리스도다라고는 복음을 알고 있잖아요. Мы же знаем благую весть, то, что Иисус есть Христос. 그 복음의 내용은 예수는 그리스도이신데 모든 문제를 해결했다는 거잖아요. А содержание Иисуса Христа это означает то, что Он разрешитель всех проблем. 근데 나는 여전히 문제 때문에 괴로워해. Но я до сих пор постоянно переживаю за свои проблемы. 모든 문제 해결자라고 알고 있으면서 이 문제 해결해 달라고 기도하고 있어요. Я знаю, что Он разрешитель всех проблем, но я все равно молюсь, держась за мои проблемы. 분명히 하나님은 문제 아니라고 하는데 나는 자꾸 문제라고 우기는 거예요. Бог говорит, что это не проблема, но нет, я говорю, что это проблема. 그러면 예수는 그리스도 모든 문제 해결자 거짓말이잖아. Тогда Иисус Христос разрешитель всех проблем, это же ложь. 그리스도가 십자가에서 다 끝냈다라고 요한복음 19장 30절에 얘기하고 있어요. Говорится Иоанна 19:30, то, что Он и Христос разрешил все. 근데 나는 끝나지 않은 문제 때문에 맨날 힘들어. Совершилось. Но из-за проблемы, которая не закончилась, мне постоянно тяжело. 나에게 끝나지 않은 빨리 나에게 와야 되는 그런 것 때문에 늘 염려하고 그것도 붙잡고 또 기도해요. Вот то, что вот проблемы ко мне есть, то, что они еще придут ко мне, я постоянно держусь за это и молюсь. 하나님은 다 주었다고 했는데 달라고 기도하는 거 어떻습니까? Бог уже все нам даровал, а ты еще его просишь, что будет? 다 끝냈다고 했는데 하나님 이것 좀 빨리 끝내달라고 또 기도하면 그 기도가 어떻죠? Он говорит, что все совершилось, а ты его просишь еще. Тогда что за молитва это? 그리스도 그 안에 모든 거 다 있다라고 골로새 2장 3절에 얘기하고 있어요. В Колоссянам 2:3 говорится то, что в нем сокрыто все. 근데 우리는 맨날 돈 없어서 걱정하잖아. Но мы постоянно переживаем за то, что нет 그리고 돈 денег. 달라고 И 걱정하잖아. постоянно просим его, дай денег. 하나님이 보좌의 능력을 주시겠다고 그랬어요. Бог сказал, он тебе даст силу престола. 그랬더니 보좌의 능력 그딴 거 필요 없고 돈 달라는 거예요. А он говорит, нет, мне не нужна вот эта сила престола, дай мне денег. 그럼 그 기도가 기도입니까? Тогда это что, молитва есть молитва? 그럼 우리의 기도를 모르는 거예요. Поэтому мы с вами не знаем, что такое молитва. 여러분 이게 왜 중요하냐? Почему это важно? 세계복음화 해야 되잖아요. Мы должны евангелизировать весь мир. 우리 지금 세계 선교 대회 참석했잖아. Мы сейчас присутствуем на миссионерской конференции 우리 всемирной. 안디옥 선교 축제잖아요. И у нас антиохийский миссионерский 선교를 фестиваль 통해서 сегодня. 세계복음화 해야 되잖아요. Через миссионерство мы должны евангелизировать 그러면 весь 복음이 мир. 증거돼야 되죠. Тогда благая весть должна быть 그런데 распространена. 내가 어쩌다 복음이야. Но у меня не иногда получается благая 필요할 весть. 때만 복음이야. Когда мне нужно, тогда благая 어쩌다 весть. 기도해요. И иногда молюсь. 하나님 앞에 뭐 요구할 때 기도해. Когда я прошу его, тогда молюсь 그럼 только. 24가 아니죠. Тогда это не 24 же. 우리의 실제 24는 염려 24, Реальное 24 у нас переживание 24. 세상 24, Мирское 24. 먹고 사는 거 24. То, что кушаете или там 나의 проживать 것 24. 24. Мое 24. 그러니까 하나님하고 통화가 안 되죠. Тогда, конечно, ты не можешь разговаривать с Богом. 전화를 해도 하나님이 받지를 않아. Даже если ты будешь звонить ему, Богу, он не будет 하나님이 брать 전화도 안 трубку. 해. И Бог даже не будет тебе звонить. 그러면서 하나님 사랑한다고 울면서 찬양해. А потом ты молишься ему и восхваляешь, плакаешь. 여러분 이제는 맞아. 시간표가 됐습니다. А теперь настало 그래서 время. 지금의 시간표를 저는 24시간표다라고 그렇게 성경적으로 표현하기를 원합니다. Я могу сказать, что по-библейски это есть расписание 24. 진짜로 예수가 그리스도가 맞다면은
오직 속으로 들어가면 됩니다. Если реально Иисус есть Христос, тогда входите в 내 거 только. 완전 내려놓으면 돼요. Совершенно отпустите все свое. 나는 절대 불가능이다라는 것을 하나님 앞에 솔직하게 말씀드리면 돼. Просто честно Богу скажите, что я абсолютно невозможный 그래서 человек. 나에게는 하나님의 은혜만 필요합니다. Поэтому, Бог, мне нужна только Твоя благодать. 다른 거 다 필요 없습니다. Другое все мне не нужно. 그러면 그때부터 육신적인 거 기도를 안 하게 돼. И тогда, с того времени, вы не будете молиться о плотском. 그리고 하나님하고 이제 친해지기 시작해요. И тогда вы будете иметь тесные отношения с Богом. 근데 그 하나님이 보좌에 계시단 말이에요. Но этот Бог находится на 보좌에 престоле. 계시는 성삼위 하나님하고 나하고 이제 친해지기 시작해. И тогда вы подружитесь с Богом, который находится в 여기에 своем 점점 престоле. 친해져 갖고 24 친하게 돼요. И тогда все больше и теснее будете дружиться с Ним, и вы будете находиться с Ним 24 часа. 그럼 어렵지 않잖아요. Не тяжело же. 우리가 누구를 진짜로 사랑하면은요 24 사랑하잖아. Мы когда любим кого-то, мы же любим его 24 часа. 도박에 빠진 사람은요 도박 24에 붙잡혀 있어요. Те люди, которые впали в азартные игры, они постоянно думают 24 часа об 우리가 그 этом. 정도로 하나님 사랑하는 게 뭐 특별하겠습니까? И что, от того, что мы любим Бога, что-то особое? 그게 정상적이죠. Это естественное. 우리 결혼하기 전에 우리 청년 남녀가 서로 사랑하고 데이트하면은요 24잖아요. И когда у нас молодожены тоже вступают в брак, они же любят друг друга, и поэтому вступают в брак. 그거는 특별한 게 아니고 지극히 정상적인 거죠. Это не какое-то особенное, это нормально. 하물며 나와 하나님과의 관계가 24 되는 거 당연한 얘기죠. И поэтому отношение с Богом, чтобы было 24 часа, это нормально, 근데 우리 стандартно. 속에는 너무나 내 야망, 내 동기, 내 생각, 내 목표 이런 게 너무나 많이 있어요. Но в нас очень много моих амбиций, моих желаний, мои мысли, мои планы, мои цели. 우리가 24 해야 되는 이유가 있습니다. Есть причина, почему мы с вами должны делать 24. 나로부터 완전 복음이 나타나야 돼요. Чтобы через меня проявлялся совершенная благая весть. 그렇지 않으면은 세상은 절대로 소망이 없습니다. Если не так, тогда на этой земле нет никакой надежды. 여러분들 나라의 미래는 여러분들에게 달려 있어요. В вашей стране будущее зависит от вас. 복음을 안다 정도가 아니고 실제로 복음 24가 돼야 돼. Не то, что я знаю благую весть, реально должна быть благая весть. 그러면은 하나님하고 친밀해지면은요. 하나님이 원하시는 게 자꾸만 머릿속에 떠올라. Когда вы подружитесь с Богом, тогда вы постоянно будете думать о теми вещами, которые Бог желает. 쓸데없는 거, 세상적인 거, 죄짓고 타락하는 거 이런 게 떠오르질 않아요. Вы не будете думать о тех вещах, что впадать, или там мирское, или что-то иное. 하나님이 원하시는 것이 떠오르는데 이게 24 떠오르거든. Вы будете думать о том, что Бог хочет, и вы будете думать об этом 24 밥 часа. 먹을 때에도 잠잘 때에도 운동할 때도 계속 하나님의 것으로 내가 충만해져. И ты будешь переполняться Божьими вещами, когда ты кушаешь, когда ты спишь, когда ты занимаешься спортом. 그 내 머릿속에 떠오르는 것을 기도로 연결하는 게 기도 24입니다. И то, что ты вспоминаешь в своей голове, ты просто это соединяешь с молитвой. Это 그러면 есть молитва 복음 24. 24가 되면은요 자연스럽게 기도 24가 돼. Что означает, если у тебя получится благая весть 24, естественно, будет получаться молитва 그때부터 24. 나로부터 나타나는 복음은 아무것도 섞이지 않은 완전 복음이 되는 거예요. И с того времени та благая весть, которая будет проявляться через меня, она не будет смешанной ни с чем, будет оригинальной. 그래야 하나님 나라가 현장에 이루어져. И тогда Царство Божие будет снисходить на 그때가 места. 되어서야 비로소 사탄 마귀가 완전 꺾이는 거예요. И тогда сатана, дьявол, совершенно будет сокрушаться 이 на местах. 사탄의 견고한 망대가 완전 무너지는 거예요. И тогда будет разрушаться вот это все сатаны. 그러면서 내가 가는 곳곳마다 이제는 나와 같은 사람들 절대 망대가 딱 세워지는 거예요. И тогда мы будем встречаться с такими людьми, как и мы, и тогда будет поставлена башня. 그게 바로 망대를 가진 파수꾼입니다. И это есть страж, имеющий башню. 여러분 이 시간표가 됐어요. Это расписание настало. 전에 여태까지 우리가 살아온 세월들은요 오늘의 시간표를 위한 것입니다. Все то, что мы прожили с вами, это все ради сегодняшнего расписания. 저는 목사 32년 지금 했어요. Я уже веду пасторскую деятельность как 32년 32 동안의 года. 모든 것들은 오늘을 위한 것입니다. Все это было ради сегодняшнего дня. 복음 24, 기도 24를 위한 거거든요. Чтобы была благая весть 24, молитва 여러분 24. 이렇게 될 때 오직이 돼야 유일성과 재창조가 일어나요. Когда вот так получится, тогда получится единственность и новое творение. 그리스도로 완전 끝을 내면은요 남은 자가 되고 순례자가 되고 정복자가 되는 거예요. И когда ты покончишь все Христом, тогда ты будешь человеком оставшимся, помолвленником и завоевателем. 24가 되니까는 25 영원이 된단 말이에요. Так как получается 24, получаешь ответы 25 и вечный. 이 24가 망대예요. 24 это есть башня. 25가
여정이에요. 25 это есть путешествие. 영원히 바로 이정표입니다. Вечность это есть путеводитель. 24를 위해서 우리가 3집중을 하시면 돼. Ради 24 достаточно делать сосредоточенно 3 вещи. 25를 위해서 3세팅을 하면 돼요. Достаточно делать 25, 3 получается settings. 플랫폼, 파수망대, 안테나 3세팅 하면 돼요. Платформа, башня и также антенна. 영원히 바로 우리의 3응답입니다. И вечность это есть наши 3 ответы. 오늘 우리가 사도행전 1장 8절을 아는가라고 하는 말씀을 받았어요. Мы сегодня с вами получили слово, которое называется «Знаешь ли ты Деяние 1.8». 나는 하나님을 진짜로 알고 있는가? Реально ли я знаю Бога? 내가 정말 하나님을 사랑하는가? Реально ли я Бога люблю? 정말 내가 복음을 알고 있는가? Реально ли я благую весть 거기에 знаю? 대해서 하나님 앞에 솔직하게 고백하고 물어보기만 해도요. 이 사람은 24가 시작이 됩니다. И тут реально, если вы скажете Бога и даже спросите у Бога, у вас уже будет начинаться 24. 오늘부터 24의 비밀을 누리게 되시기를 바랍니다. Я желаю, что с сегодняшнего дня вы могли наслаждаться тайной 24. 그래서 나타나는 25시의 일은 세상에서 볼 때는 기적이 기적. И тогда будет действие 25, и мир будет смотреть на вас, как будто чудо творится. 저는 지금 25시의 일들을 굉장히 많이 체험하고 있어요. Я очень много испытываю ответы 25. 그리고 이것이 하나님 나라의 일로 나타나요. И это проявляется как Божье Царство. 하나님의 나라의 일은 사탄을 완전 무릎 꿇게 하는 거예요. А Божье Царство, когда снисходит, тогда сатана вообще колени преклоняет. 그리고 하나님 나라의 일이 237 5천 종족으로 계속해서 번져가게 돼 있어요. И дела Божьего Царства будет снисходиться с 237 стран и 오늘 5000 그 племен. 중요한 날입니다. Сегодня очень важный 여러분들 день. 인생에 잊을 수 없는 날이 되시기를 바랍니다. Я желаю, чтобы это было днем, когда вы не забудете это. 세계복음화의 한 획을 긋는 최고의 시간표 되시기를 주님의 이름으로 축복합니다. Во имя Иисуса Христа вас благословляю, чтобы это было вашим временем, наилучшим расписанием для евангелизации всего мира. 하나님께 최고 영광을 돌려드립니다. Воздаем Бога наилучшую славу Тебе. 오늘 주신 말씀 계속해서 반복해서 묵상하면서 내 것이 되게 해 주시옵소서. Сделай так, чтобы это сегодняшнее слово я мог постоянно размышлять, и сделай так, чтобы это слово стало моим. 오직 성령이 임하시면이라는 이 말씀을 잘 깨닫게 해 주시옵소서. Сделай так, чтобы я очень хорошо понял это слово, когда сойдет на тебя Дух Святой. 이때 나타나는 보좌로부터의 권능을 우리 해외 사명자들이 실제로 받게 해 주시옵소서. И сделай так, чтобы реально наши предназначенные люди, которые пришли за границей, чтобы получили ответ и силу престола. 그래서 실제로 세계복음화의 하나님께서 쓰실 수밖에 없는 절대 제자 되게 해 주시옵소서. И ты используй их, и поставь их как абсолютными учениками, которые ты будешь использовать ради евангелизации всего мира. 예수 그리스도의 이름으로 기도드리옵나이다. Во имя Иисуса Христа мы тебя молились. 아멘.